Когда-то наш лес был полон шорохов и песен ветра. Я помню, как мама учила меня слушать. Не ушами, а сердцем. Теперь вокруг тише. Деревья стоят дальше друг от друга, и бамбук растет все реже. Но я все еще ищу тот росток, последний, самый зеленый, чтобы укрыться в его тени и вспомнить, как пахло детство. Люди приходят с камерами, улыбаются, но редко кто видит дальше кадра. Они не слышат, как плачет лес, когда падает дерево. А я просто сижу и жую свой бамбук, будто все по-прежнему. Но где-то внутри я все еще верю, что однажды мир снова станет тихим, живым и добрым, как в тот день, когда я впервые открыл глаза.